Следствие считает, что за смерти сотрудников нефтебазы ответственны руководители нефтебазы, а за смерти пожарных отвечают их руководители, которые руководили тушением пожаров. Эта версия нам была озвучена след... следствием в устной беседе. Ну, кроме всего прочего, из э, сообщений СМИ мы узнали о том, что э, в отношении предприятия «Укртрансойл-2009» это как раз то предприятие, заместителю руководителя которого было официально сообщено о подозрении. Так вот, в отношении этого предприятия расследуется уголовное дело, которое связано с уклонением от уплаты налогов на общую сумму 230 миллионов гривен. Это колоссальная сумма. Но э, кроме того, э, всем известно, что бывший руководитель главного следственного управления СБУ э, Украины э, заявил э, после того, как этот пожар был потушен, или там, во время тушения этого пожара, когда он там, полыхал огонь, он заявил, что уже возбуждено уголовное дело по факту экоцида по 441 статье Уголовного кодекса, зная об этом из прессы, мы ну, точнее я как представитель потерпевших, направил официально адвокатские запросы в четыре ведомства, в СБУ, в МВД, в Государственную налоговую службу Украины и в Генеральную прокуратуру. Да. И, ну, как вы уже можете себе представить, я получил от трех ведомств я получил формальные отписки, в которых содержалась информация, что они мне эти данные предоставить не смогут. Предметом моего адвокатского запроса как раз и была необходимость получения официальной информации об этих уголовных производствах, которые расследуются в отношении группы компаний БРСМ. Единственное ведомство, которое мне дало ответ, по сути, это СБУ. СБУ мне ответило, что они ничего не расследуют. В их производстве нет никаких уголовных дел, связанных с группой компании БРСМ или же с руководством, руководителями и собственниками компании БРСМ. Мы считаем, что, ну, как вы уже знаете, в рамках того уголовного производства, в котором мои доверители признаны, официально признаны потерпевшими, расследуется уголовное дело, связанное с статьями Уголовного кодекса которые говорят о грубом нарушении правил противопожарной безопасности на взрывоопасных объектах. В частности, это 273 и 275 статьи Уголовного кодекса. Именно в рамках этих двух статей расследуется данное уголовное дело. В данном уголовном деле есть только два на сегодняшний день подозреваемых. Это главный инженер нефтебазы и заместитель руководителя вот этого вот общества с ограниченной ответственностью Укр 2009. Это люди, которым официально выдвинуто подозрение. Целью моих адвокатских запросов был сбор данных, который направлен на выявление других уголовных производств. Ну вот в частности о том, что я узнал из прессы, это 230 миллионов гривен, это уклонение от уплаты налогов и ряд статей уголовного кодекса, которые связаны с нарушением экологических норм мы считаем что только объединив если эти уголовное производство есть как об этом заявляет следствие других ведомств мы считаем так что только объединив эти уголовное производство мы можем привлечь к ответственности настоящих виновных в этой трагедии по каким причинам произошел пожар ну причина проста по версии, опять-таки, средств массовой информации, по сообщениям СМИ, мы знаем, что пожар произошел из-за того, что там работал несанкционированно насос, который перекачивал топливо, ну, скорее всего, с целью добавления туда присадок или еще какого-то вещества. Насос этот не выдержал, оторвался от насоса шланг, произошло возгорание, полтора часа сотрудники нефтебазы пытались потушить этот пожар, у них ничего не вышло, и когда приехал МЧС, там уже невозможно было ничего сделать без применения спецсредств. Ну, как мы все знаем, действия пожарных не привели к успеху, произошел взрыв, из-за этого погибли люди. К сожалению, это так. Вот чья вина в том, что произошел взрыв, ну, естественно, это не вина тех людей, которые тушили пожар. Мы все прекрасно понимаем, что в данном случае мы можем говорить только об ответственности сотрудников и собственников этой нефтебазы. Что мы требуем? Наши требования очень просты. Мы требуем, во-первых, выплатить компенсации от БРСМ, я подчеркиваю, от БРСМ, потому что именно их мы считаем виновными в смерти пожарных. Мы требуем абсолютной прозрачности расследования этого уголовного дела и максимальной открытости. Мы требуем, чтобы следствие публично заявило о том, кого они считают виновными на сегодняшний день. Мы требуем от Генеральной прокуратуры Украины и лично от генерального прокурора Шокина поставить это дело на личный контроль. Потому что у нас есть обоснованное сомнение и обоснованное недоверие к следствию. Они от нас скрывают информацию. Мы не можем уже третий месяц добиться, четвертый месяц добиться от них элементарного действия, ознакомить нас с материалами до судебного расследования. Мы э, имеем на это право, и они нам это право не дают реализовать.